Дай, очень приятно. Здравствуйте, Дай, очень приятно. Очень... прошу вас к нашему старику. И жена его, царица, императрица, разбитная молодица. И была у них дочь, раскрасавица. Ой, что ж ты страшная такая, ты такая страшная. Ты ненакрашенная, страшная, ненакрашенная. Красавица, я сказала. Красивая, милая, дивная, сильная, скромная, яркая, нежная, честная, стильная, добрая, веселая, самая лучшая, страстная, стройная. И жили они в своем царстве-государстве припеваючи. Ведь каждое утро над ними вставало веселое солнышко, согревало своим теплом царевну, ласкало царицу и щекотало царя своими лучиками. Однажды приходит дочь к батюшке и говорит: сегодня я пойду на дискотеку, там вход бесплатный для меня в натуре. Все замужем подруги, а я в девках, приходится под рейв скакать как дуре. Пусть первый встречный станет моим мужем, я целый день в засаде как рояль. В кустах его возьму я силой, если нужна, а эта сила пострашнее, чем красота.